Назрань сегодня один из самых динамично развивающихся городов нашей республики. Здесь построены десятки современных объектов, благоустраиваются парки, строятся новые аллеи, скверы и создаются прекрасные условия для отдыха горожан. Городской пруд в Назране – одна из самых главных достопримечательностей города. Это место было и остается излюбленным у горожан. Благодаря масштабному благоустройству здесь появилось больше условий для отдыха, красивые зоны комфорта, качели, детские игровые площадки, новые лавочки, современное освещение и больше пространства. Постоянными обитателями благоустроенной территории и очищенного пруда стали кочующие утки. Да, он нуждался в благоустройстве, здесь не было условий. Мы вот за несколько лет получилось полностью окольцевать тротуарными дорожками, освещением. Дальше мы уже по федеральной программе благоустройства мы включили несколько проектов. Результат этих работ жители уже увидели, оценили. Это на самом деле уже стало самым притягательным местом. Дальше у нас есть планы уже и в этом году еще один участок благоустроить. Мы такой большой проект уже заканчиваем. Я думаю, в ближайшие недели-две уже открытие будет по благоустройству. Назрань – один из самых старинных городов республики, которому уже 242 года. Он основан в 1781 году. С 1995 года Назрань является самостоятельной территориальной единицей Ингушетии. До 2000 года она была столицей нашей республики. Сегодня здесь проживают больше 150 тысяч человек. Благодаря поддержке федерального центра, вниманию главы Ингушетии Махмуда Кальматова, в Назране за последние годы построены современные объекты. Меняется дорожная инфраструктура, переселяют граждан из аварийного жилья, решаются многолетние проблемы. И не только. Жители изменения в любимом городе, конечно, замечают. По сравнению с тем, что было раньше, город преобразовывается, разные инфраструктуры, для детей место организовывают. Порядок, по последнее время больше порядка видно на улице. Что еще сказать? Хотелось бы, чтобы еще лучше было, но тем не менее это прогресс. Поздравляю город с днем рождения. Желаю ему процветания, чтобы жители были добрее, любили друг друга. Я живу 25 лет в Назране. Я помню этот город хорошо. Какие изменения были. Вот сейчас нам дали квартиры в 105-м массиве. Квартиры очень большие, светлые, просторные. Мы очень довольны. А тут жили общежитие. Комнаты были маленькие, тесно было. У меня 2 детей, тесно было. Дети, внуки, правнуки уже. Всех жителей поздравляю с праздником. Желаю удачи. Мирного неба над головой, чтобы было у нас в городе все хорошо. Сравнить прошлое и настоящее смело может и почетный житель Назрани Хасан Местоев. Он живет и работает здесь больше 50 лет. Назрань родным городом считают практически все жители республики. Ведь раньше именно здесь начинали работать первые промышленные объекты и открылись первые социальные учреждения. Не могу говорить, тяжело вспоминать все это. Нен-Несри мы говорим. Ну как это понять? Это мать наша. Это все, это город Назрань, наверное, это будет вечно стоять будет. Масштабные изменения произошли в дорожной инфраструктуре Назрани. За последние годы здесь проведен капитальный ремонт центральных улиц. Поменяли ветхие линии водоснабжения, появились пешеходные дорожки, дополнительные развязки. Качественное полотно уложили и на улице Сулейменова. В планах преобразить еще несколько улиц. Также в рамках реализации нацпроектов открыли многие объекты. В городе построено 4 новые школы. Я замечу, что они построены в центральной части города Назрань. Нам, конечно же, нехватка земель для строительства вот именно социальных госучреждений. Это самая большая проблема была. Но те самозахваты, которые были сделаны, они через судебные решения, эти земли перешли уже в муниципальную собственность, и мы с успехом, республика с успехом поставила новые красивые 4 школы. Сегодня перед городом стоят определенные проблемы, которые муниципалитет решает по мере возможности. Это работа не одного дня. Тем не менее, в ближайшее время будут закрыты наиболее острые вопросы в Назране. Уже за эти несколько лет решить одну из самых больших проблем – это аварийное переселение граждан города, потому что эта проблема длилась уже не 10 лет, это начиная еще с советских времен.
Но такому очень внимательному и участию главы республики нам удалось процентов на 90 уже решить эту проблему. Началась модернизация вот нашего Альтивского водозабора, там подрядчиком является наш Минстрой. И в 2024 году она должна закончиться. Там выделены с федерального бюджета существенные деньги. Я думаю, что вот окончанием этих масштабных работ водоснабжение в городе, в частности в городе, оно практически будет гораздо улучшено. Назрань дальше планирует развиваться, становиться удобнее для своих жителей. Здесь до конца года запланировано открытие важных объектов. Главное, чтобы жители ценили все, что создается именно для них. Рина Цычоева, Султан Магушков, Новости 24.